из-за того, что я прочитал от вас лучшие сообщения, просто мед для моих ушей. Это то, что трек хуйня, блять. На респект. Не, реально, у меня поднялось настроение, потому что я о вас кое-что новенькое узнал, дорогие подписчики. Дело в том, что я понял то, что я стал популярнее, то, что у меня скачок популярности произошел с выхода предыдущего трека до нового трека, как бы, да, скачок популярности произошел, и не все знают, что нужно иметь хорошие наушники для того, чтобы наслаждаться моими треками, да, просто пришли новые люди, они еще этого не знают, то, что надо себе приобрести, как бы, студийные наушники или, ну, как минимум, студийные мониторы или хотя бы один, как у меня. И тогда вы поймете, что трек, очевидно, не говно. Вот, и то, что он охуенный. Все, кому понравился трек, у них, очевидно, есть либо студийное оборудование, либо музыкальное образование. Если у вас ни того, ни того нет, если вы, конечно, из вот этих вот AirPods слушаете, ну, я могу вас понять. Типа, я все понимаю, я готов принять вашу критику, ребята. Вот, но ваша критика будет продолжаться до того момента, пока вы не купите себе студийное оборудование, и вот тогда уж вы поймете, что такое качественная музыка, и сможете чисто разбираться там, нахуй. Бля, охуенно. Зря я пропустил, конечно, но... Я вот это хотел поразгонять, вот эту темку, вот, ну ничего, ребята, я готов вам, как бы, посоветовать музыкальную школу, где вам слух, вообще, да, появится у вас слух. У меня он от рождения, ну, вот так вот получилось, ребята, то, что я идеален во всем, и у меня идеальный слух от рождения, и поэтому, как бы, у меня самые лучшие треки, это очевидно. Я ходил на один урок вокала, да, и мне там сказали то, что я за 40 минут прошел 3 класса, вот, между прочим, да, так что, блядь, у меня 3 класса музыкального образования, а у вас, блядь, критики трека, блядь, кури не кашляй, вообще сколько, нахуй, классов музыкального образования, вот, так что все, сосать всем, и нормально, вот, Остер сказал, что трек хуйня, это вообще, вот, то, что Остер сказал, ребята, напишите мне об этом через 3 дня, пожалуйста. Ну, просто вот повторите. Не, я ничего не буду, как... Я не хочу сейчас ничего говорить. Просто через 3 дня давайте вы напишите это же сообщение, и нормально будет. Вот, даже через 2 дня. И... Сука, нахуй. Вот, короче, самый лучший трек в моей карьере вышел, я предполагаю. Я думаю, что там мало меня, вот, поэтому, многие люди поэтому разочаровались, что там мало меня, конечно, и нормально. Теперь у меня обращение ко всем душнилам, и в частности к матушке, это вот, ну, просто ужас, нахуй, вот, ну, по этой темке я, блядь, есть что сказать. Матушка выкатил вот такое сообщение в Телеграме, почему, типа, ему не понравился трек, блядь. Я охуел, блядь. Во-первых, этот трек зародился из-за матушки, блядь. Я вам серьезно говорю, этот вот матушка вот такой текст пишет, но этот трек из-за матушки появился, потому что матушка говорит: ебать, Атура, привет, надо совместку, сейчас сделаем совместку, блядь, всех позовем. В итоге всех позвали нахуй. И матушка такой говорит: пока. И такой: ебай, охуенно, блядь. Вот этот вот котик вот реально идеально под эту ситуацию подходит. Что за хуйня произошла? Дальше матушка говорит: ебать, блядь, там про сигареты, это пиздец. Сейчас школьники 13 лет начнут курить, блядь, после этого трека. И типа, блядь, все население планеты вымрет нахуй. Вот, у меня вопрос, значит, сколько школьников пошло грабить банки
после трека «Жопер», потому что там романтизируется криминал, как бы, ребята, там романтизируется ограбление банков, вот, нет, ну тогда ладно, тогда извините, тогда я объебался, что-то дохуя нахуй пошло, извините тогда, я тогда совершил ошибку, больше не будем выпускать треки про криминал, «Жопер 2» отменяется, типа, все, «Жопер 2» не будет, вот, тогда уже все нахуй, вот, и тогда ладно, да, сейчас, извините. Мне интересно, если я запишу трек про то, что студийные наушники это охуенно, много людей себе студийные наушники сразу купят, такие типа, бля, ну раз Пятерка в треке сказал, конечно, то куплю себе студийные наушники. Но я бы хотел бы записать, потому что тогда, ну, очевидно, всем начнет нравиться музыка реально качественная. Вот, ребята, еще, ну да, только такой тоже разгончик. Я бы вам хотел, просто Соня спит. Вот, вы бы поняли прикол вот в треке, если бы я включил свой студийный монитор, и, ну, я бы вам продемонстрировал там какие басы и все такое, но, к сожалению, вы это все равно не услышите в своих AirPods ебаных. Ой, блядь, да, не, ну это, конечно, да, реально нормально.